И всем привет, с вами Тик-Так, и сегодня будем играть в игру, ну вот такую игрушку. Я... Так, я вот не знаю, слышно меня или нет, просто у меня были проблемы, но я посмотрю потом. Вот, игрушка клевая. Так, зажигалка, я всех подам. Вот, и я делал костер, пока играл просто так сам. Ой, не, зажигалка не знаю. Сам это развивался, и я сначала не понимал, как играть в эту игру, как крафтить, и потом я все понял. Так. Раз, два, три. Так, еще раз. Все, можно его купить, потому что мне сейчас посмотрим, надо пить. Так, нет, мне надо кушать. Этот, значит, я сделал обедом, а то кушать. Так, давай, рубим. Чё? Так. О, все. Так. Звук где-то так сделаю, чтоб меня было слышно. Алло. Так. Так, вот. Все. Так. Костер, я не знаю, можно так зажигать или нет, но я не хочу. Потому что это... Костер, знаете, как долго делать? Так, сколько у меня камней? Один только. А его надо целых 6 штук. Я, походу, тут не найду. О, да. Вау, я паркур, смотрите. Я ниндзя. А теперь как сложить? Сложить. Так. Да. О, наконец-то я отлепился. Так, там раки. Раки вкусные, кстати. Картофель. Вот картошка, но я ее потом соберу. Это змея или что? А, нет, это палка. Я уже подумал, что это все смертельно. А, вот, моя игрушка. Я когда сюда плыл и вот эту штуку нашел. Это мой друг теперь на этом острове. Может, я буду по сети играть с кем-то. Вот напишите в комментариях, хотите вы этого или нет. О, еще камень. Так, мне еще 3 камня надо. Или не 3. Так, надо что-то выкинуть. Краба выкинул. Все, его нету. Ну, как всегда. Супер! Я отравлен! Ура! Надо прыгать! Самое ужасное то, что больше камней нету. Все. Костер пропал. А нет, это что? Это крабы. Это что-то... Так, давай. Все, кто кого? Да, я тебя не боюсь. В атаку! Нет, я боюсь тебя, пошутил. Видите? Лава таки ждет меня. На тебе, на! Видели? Забоялась сразу. А я еще не боюсь. Просто так отхожу. Миллиметры. 2, 3. О! Это я дерево рублю, чтоб пало. Только не это, уже ночь. А, нет. Так, сколько времени, кстати? Так, есть, но хочу. 13:0. 13 часов и 7 минут. Тут время летит. Так. Давай, в атаку! Не, я все-таки рискну. Просто если акулу убить, у нее там выпадет что-то из нее. Ну ладно. Была не была. Все, я повоевал и все. Мне хватит уже. Ну ладно. Я думаю, что эта серия... Сколько минут? Сейчас, подождите. 4 минуты длится. Ну еще чуть-чуть поснимаю. Так. Я же есть хочу. Так. Пить пока я не хочу. Есть. Так, это взял.
следующей серии я, наверное, поплыву на вон тот остров. Если вы его видите. Даже... Вон там, вон он. Да. И там уже заберу камень и сделаю свой костер. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. А с вами был Тик-Так. Всем удачи и всем бай-бай.